Максим, ну сегодня такой неоднозначный матч. С одной стороны, вроде бы первые очки, да, с другой соперник, ну не из самых сильных. Как сами оцениваете результат? Ну нам легче играть с соперниками, которые сильнее, чем с соперниками, которые сильны. Ну, то есть, есть сегодня правда. результат удачный или не очень? Ну, по счету хотя бы очко, это удача, я считаю, по матчу. По игре, по самоотдаче. У нас вчера сломалось к тем десятерым, которые у нас были сломаны. Потом мы провели две игры с Инваспортом товарищеских на Ворске. Там сломалось три человека. И сейчас вчера еще три человека сломалась, и это основная линия защиты у нас. То я думаю, что по такому счет 3-3 еще более-менее нормально. Ну, то есть это еще, еще да, хорошо, это, да? Мы отскочили, можно да. Удалось ли справиться с нервами на поле? Футболисты вроде бы уже меньше друг с другом ссорились. Что вы с ними сделали? Ну что я скажу, мы провели беседу, в принципе. Ссорятся, хай они рассказывают, они себе друг другу пихают уже в раздевалке. А на поле надо держать себя как-то, ну, как. доказывать то, что если человек неправильно что-то поступил, просто надо показывать ему, доказывать своей игрой в первую очередь или подстраховывать, или накрывать, если человек ошибается, а не пихать. По крайней мере, мы так когда-то играли в детстве, в молодости. Так играли ветераны, которые смотрят. Вообще, конечно, недоволен игрой. Мы не можем нас связать все равно три паса. Или они устают на работе учиться. или просто-напросто не получается. Может, желание у них его физические да. возможности да, да. а вы сами там с трибун выбегали кричали немножко в сторону судей Ш какой эпизод у вас я меня так раз рассердил тот момент когда нам забили первый гол чуть-чуть ну посмотрим по видео потому что в тот раз я тоже хотел сказать что надо посмотреть был бы и пенальти или нет вы мне показали что пенальти был не было так. Но там другой эпизод был, что в спину. Здесь как где стадион видит, что человек выбивает. Наш, кажется, Дима Мудрый выбивал. А нет, человек накрывает удар руками, посмотрим. на ну, это... Но ну, все равно нельзя останавливаться. Надо, блин, играть. Не надо судье пихать. Не надо ничего делать. Надо играть до конца, я считаю. Это все. Выбейте мяч Вау! а потом рассказывайте. Хотя не надо рассказывать, потому что даст желтую, а может и красную кому-то вторую желтую. Они должны играть, судья должен судить. Для этого я и придумал эти все оценки, потому что мы сдаем деньги туда. и Они получают с наших денег, с взносом, зарплату. Маленькую, но все равно зарплату. Туда. По нашей системе, по нашей Украине, по нашей... Это деньги, все равно такое. Просто я не понимаю. Уже... уже вроде как мы договорились все. Все мы полтавские, все нормально должны судить, мы должны играть. Я скажу, не не что Надо так. посмотреть видео. Ну а сколько поставили? Я поставил тройку. Всем? Нет, Боковыми поставил пятерку. Ну, то есть да, к ассистентам претензий не, едет, ничего, к центральному. Да, и а центральный, там были моменты, он стоит два метра от игрока, видит, что тот его толкает. Раз в спину, второй раз в спину, во втором тайме на левом фланге. И он никаких мер не принимает. Понимаете? А одно только толчок с какой-то бедром или спину, он уже свистит. Я не думаю, что он взят просто. Я считаю, это непрофессионально. Спасибо.